Всем привет на моем канале. Сегодня у нас обзор на вот такой нож многофункциональный от компании Wenger. Поправьте меня, если я ошибаюсь, но компания Wenger уже ничего не производит, потому что ее поглотила компания Victorinox. Собственно, вот в такой коробочке идет ножик. Дата у нас стоит 03/2008. Nail Clip. Похожая модель сейчас до сих пор продается от Victorinox. Она немногим отличается. Данный нож мне предоставил на обзор один знакомый. Николай Федорович, привет. Собственно, у человека вот в идеале сохранился нож, коробочка, инструкция, нож, ни царапинки. Поразительно, как человек относится к своим вещам. Так, по инструментам у нас есть вот такие ножницы. Ножницы по форме похожи на виксовские современные, но у них вот пружинка больше, пружинный механизм, похож больше на лазермановский. Собственно, ну. Самое интересное здесь, вот в этой модели, я имею в виду, вот такие вот кусачки. Wenger. Кусачки для ногтей или же щипчики. Вот так они раскладываются. Соберем обратно. Кольцо темлячное или же для ключей. Дальше у нас есть клиночек. Ну, точь-в-точь виксовский. И у нас есть вот такая ковыряшка в ногтях или под ногтями. И пилочка для ногтей, очень похожа на виксовскую. Прямо вот зернистость, все очень похоже. Также вот здесь вот у нас есть пинцет и зубочистка, но они отличаются от современных виксов. То есть чуть-чуть отличаются вот по форме. По сути, инструмент один и тот же. Но вот пинцет больше похож на лазермановский, который, вот, например, используется в Style PS. Очень похож. Без пластмасски у кончика. Так, и зубочистка по цвету похожа, все, но чуть-чуть отличается. Вот такая она. Видно, что не Викс, а Wenger. Так, собственно, осталась у нас только инструкция. Покажу, что в ней. Там есть даже русский, что очень удобно. Так, армейский, швейцарский нож. Крутая вещь. Так, меры предосторожности. Кому интересно, ставьте на паузу и читайте. И с обратной стороны уже по инструментам. Вот так вот. Все, всем спасибо за просмотр. Смотрите другие мои видео, дальше будет еще много чего интересного. Николай Федорович, спасибо за возможность снять обзор. Всего доброго.